Приветствую всех зрителей моего канала «Техника и дело». Сегодня хочу представить вам станок базовый 1, а именно небольшую модернизацию. Изготовлено по нескольку станков, именно с освещением и без освещения. Напомню сразу параметры станка. Станок изготовлен на базе электродвигателя мощностью 250 Вт. Регулировка оборотов осуществляется с помощью частотного преобразователя посредством потенциометра, который расположен непосредственно на преобразователе. А направление вращения осуществляется с помощью выключателя, имеющего три положения, находящиеся в нижней части платформы станка. Сам станок расположен на подошве, выполненной из резины, что повышает его сцепление с поверхностью стола и более комфортной работы заточником по всей поверхности нижней части платформы. Так, выключатель станка расположен непосредственно в верхней части. И включение освещения станка, можно, кстати, его использовать, он независимо включается, как обычный светильник при различных работах, не связанных, к примеру, с заточкой. Так, сам станок я включил. Частоту я поставил тут 0,8 Гц, чтобы не затягивать время съемок. Так, адаптер у нас порядка 32 миллиметров посадочная. Так, ну вот тут я вот тут установил, чуть-чуть как бы стрелочка, чтобы было видно получше. Так, ну и включаем его. Так, вал у нас завращался, и посмотрим, что у нас тут подставляют биение. Ну, биение там 0,1, наверное, 0,2, вот так вот. То есть я стараюсь всегда делать минимизированно, чтобы было комфортно работать заточнику со станком. Так, почему удобно освещение, когда расположен непосредственно со станком? Данный станок используется не только в торцом диска на себя, но и при заточке кусачек слева-справа. То есть чем хорошо, то что расположив один диск на адаптеры, его можно повернуть вправо или влево и затачивать ту или иную поверхность. Кусачек там или ножа. К станку прилагается с глубокой поверхностью внутренней шайба с меньшей поверхностью. И для кругов, именно тут для самоцентровки, там где-то от 11 до 22-25 миллиметров. В комплекте также паспорт, ключик. Вот основная комплектация станка. Станок без освещения, в принципе, та же самая конструкция. Данный выключатель расположен слева. Если развернуть крышку на 90 градусов, то этот выключатель можно повернуть, поставить справа. Ну, естественно, сам его провернуть на 90 градусов. Но я думаю, это не столь важно. Вот такая вот небольшая модернизация станка. Станок весит порядка 10 килограмм, что комфортно сказывается на его работе. Так, биение минимальное. В общем, в принципе, я так все рассказал о небольшой модернизации станка. Думаю, она очень полезная будет для заточников. Я уже, наверное, сказал, изготовлено по несколько штук данных станков, это с освещением и без освещения. Ну, на сегодня это все. В дальнейшем к станку будет изготовлен манипулятор, который можно фиксировать на столе в удобном положении, месте, который можно в любой момент снять, поставить. Также он регулироваться будет по высоте. Манипулятор будет себя представлять комбинированное такое устройство. Это как, в общем, возможностью затачивать ножницы с конвексом, без, ножи непосредственно. В общем, на сегодня все. Большое спасибо, кто просмотрел данное видео.
Вот, если будут у вас какие-либо замечания по этому станку, доработка, вот, то звоните, сообщайте. Нижний с обратной стороны я предусмотрел такую вот, как сказать, ручку для фиксации при замене там дисков или там фиксации с помощью ключика, чтобы не прокручивалось. Ну, как правило, она, честно сказать, не особо-то нужна обычно. Подтянул, придерживая диск, вот, затягивается ключиком и все. Ну, решил не срезать заднюю часть вала, вот, а оставить ее, ну и может кому так более удобно затягивать будет. На этом сегодня все. Всем здоровья, благополучия, удачи. До новых встреч.